Вітаю вас, це власний погляд. Ми говоримо про позачергову сесію. Гостем нашої студії є народний депутат Михайло Чечітов. Вітаю вас, добрий день. Михайло Васильовичу. Все ж таки, що стало на заваді проведення позачергової сесії, яку ініціювала опозиція. Я думаю, неспособність їх мобілізувати людей прийти на сесію. І пробним шаром було саме головне голосування. на прошлой сессии для них. Для них было не важно, не важно избрать рыбака или не избрать, это не главное голосование. Для них было не главное голосование по Азарову. Для них было не главное голосование по Соркину, по Глинасбанка. Для них было самое принципиальное голосование. Супер! Это голосование года, когда вносился по инициативе Яценюка законопроект авторства от Батьевщины по декриминализации статьи Уголовного кодекса, касающейся Юлия Тимошенко. Я вспоминаю, пять лет назад, когда вносился один серьезный законопроект, так одного депутата после операции на носилках, четыре часа после операции на носилках скорой помощи привозили в зал для голосования. А здесь вносится по их инициативе законопроект по декриминализации статей уголовного кодекса, касающего Тимошенко. Из 99 депутатов партии Батьковщины, фракции, 20 человек не присутствовали в зале, были на Канарах, на Мальдивах, в Альпах, на лыжах, а 4 человека демонстративно ушло пить пиво. Из 99 24 не голосовало. Если еще, вертаясь до так инициативы вот, Поэтому, сессии. когда уже дальше, в последний день, еще сессия не закончилась, еще два часа до сессии, а в конце сессии гимн Украины. Надо же послушать, встать, ну, уважение же быть. За два часа до окончания сессии, как корова языком злой зала, все ушли. вот у нас чартеры стоят на Мальдивы, на Канары и в Альпы, а простой чартер долго. И они ушли даже на последний день сессии. Поэтому это уже был сигнал тому, что никто ни с Альп, ни с Мальдивов, ни с канар из них не вернется в сессионный зал. И попытка, алла... руководства, попытка руководства фракции провести такую сессию кончилась получила полная фиаско, поскольку то помощники, то любовницы расписывались у них за эти самые, когда кинули список, то там тех людей, а на границе фиксируется. Ну, почему что, 158 голосов? На границе фиксируется, если вот вы здесь или вы пересекли границу, вернулись вы или нет. И если на границе показывают, что у вас в Украине нет, как человек мог подписывать? А еще все было сделано раньше? Поэтому, До поездки за кордон, например. Вот, на на да, четко фиксировалось, когда выезжали по этих границ. Мы сейчас проследили. Все же проследили. Оказалось, что людей то нет, король то голый. И вот то есть мы начали, пришел Лукьянов на телеканал, пятый канал, самый позиционный, и начал объявлять людей, кого нет. После этого правоохранительные органы заводить уголовные дела за подлог. И они просто не в состоянии даже собрать людей. Не в состоянии. Люди разъехались, это в лучшем случае с дедуса Это называется хорошая мина при плохой игре, когда они пытаются рассказывать бабушкины сказки, что вот мы там проведем. Но Владимир Васильевич поступил абсолютно правильно. Он берет и говорит, ну раз так, тогда мы эти подписи передаем куда? Прежде всего, регламентный комитет. Пусть регламентный комитет определит. Кинулись в регламентный комитет, а представители оппозиции заседать не могут. Представителей оппозиции нет, они все за границей отдыхают. Поэтому То -то, я решение думаю... Решение регламентного комитета да нет, ну, не будет, ну, Но ну, их же нету. Оппозиционеров нет, в Украине их нету. Лыжи, Канары, Мальдивы, это чартеры, чартеры назад на 4 число. Поэтому на сегодняшний день просто нет оснований Верховной Рады назначить такую сессию, поскольку так уже они хотели, так им хотелось, как говорится, эту сессию, что не все поразъезжались. По островам и по океанам отдыхать. Поэтому уже голосы... сессии, сессии уже не будет досрочно. Мы готовили на 5 число готовим сессию. Если не хотят вынести какие-то законопроекты или как послушать кого-то, условно говоря, там из правоохранительных органов, пожалуйста, у нас пятница. Это есть час уряду, где они вправе.

Поэтому для того, чтобы хотение формализовалось э, в реалии, для этого нужно всего ничего 226 голосов. Поэтому будет согласительный совет. Сперва Владимир Васильевич проведет э, совещание в 5, 1 числа с руководителями фракции. Дальше в понедельник у нас согласительный совет, где уже не только руководители фракции, а и руководители комитета. И на, на согласительном совете будет выработано. Я бы сказал, что это консолидированная повестка дня на следующую неделю, где мы, так сказать, учтем все пожелания нормальные и придем к какому-то консенсусу. Просто пустые глупые вопросы, конечно, выноситься не будут. А там, где а есть... Какие да, питания, если вы, есть вопросы, допустим, на если понеделок. Нет, что касается на на понедельник, на на понедельник же... Ж, Комитеты сейчас, сейчас сомневаешься комитеты. Сейчас комитеты должны внести в понедельник от себя те законопроекты, Пропозитие. которые не готовы да, рассмотреть. Кабинет министра со своей стороны. Мы в основном акцент будет, конечно, социально-экономическую проблематику. Я вот сейчас скажу, я проездил э, всю Черниговщину и 10 с людьми не встречался, больше 10 встреч, ни один человек и не заикнулся об этой сессии. Ни один человек не заикнулся о повестке дня этой сессии, которую не пытаются. Людей это не волнует. Людей волнуют другие вопросы. Экономика, социальные вопросы, занятость, образование, медицина. Вот это волнует. А это болтовня, где сам господин Евариевский пришел на один из оппозиционных каналов и говорит, ну да, мы, конечно, людей не соберем. Так зачем же тогда выносить на сессию один день сессии 3,5 миллиона? Вот вы выйти, чтобы посидело в зале 40 человек ихних. 3,5 миллиона взять, из кармана народа взять и выкинуть. Зачем? Ради чего? Кому это? Это просто сказать, ради чьей прихоти. Поэтому я думаю, что вот эта их, их неспособность даже мобилизовать людей на голосование по Тимошенко, она уже тогда, это был звонок того, что они не способны будут провести в период вот такой межпарламентской межсезоне Вы же видите, вот где Чечетов? Здесь. А перед этим где он был? По округам езжу, И так наши все ездят. А где, а где, а где оппозиция? Они за границей все. Вот в общем, разница в отличие. Поэтому людей повестка дня-то не интересует. Оппозиция может Поэтому... еще раз выносится это питание про склыкание по а сессии? А начнется сессия? Как же склыкать позачерговую сессию, начнется нормальная сессия? То -то мне, уже мне, мне, очередная, это, когда, допустим, летние каникулы, то отпуска, тогда вносится, а так рабочий ритм, ну как, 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 можно, как можно выйти на работу вам в период отдыха, если у вас вторник рабочий день. Это если воскресенье вам выходить, вы говорите, да, это я выхожу в воскресенье, выходной день. А вторник это обыкновенный рабочий день. Поэтому мы учтем их предложение в части того, чтобы эту проблематику как-то осветить в пятницу на дне, на дне правительства. Только какие вопросы, это мы посмотрим и придем к консенсусу, то, что проезжают депутаты с округов, и исходя из того, что люди хотят слышать. Надо не то, что мы хотим навязывать людям, надо народ слушать. Яценюк заявляє, що буде розпорядження, якщо розпорядження спікера про проведення позачергової сесії не буде, в опозиції є вже інший план проведення позачергової сесії. От прокоментуйте таку не, зору. планували до о, все, все, планували, що їхні люди з'їдуться до 5 числа. то не будет, значит мы другую порядок сессии, да, я не знаю, это просто игра, просто показать, вот как-то, ну, не свой, свой авторитет, которого уже нет политического, и для того, чтобы не, не оказаться полными политическими брехунами пустозвонами, хоть как-то так вбрасываются в информационное пространство такие заявления. А, навіть... под это, а под это заявление людей нет. Ну, оппозиция, наверное, собирается сворачиваться к суду. Аніматку до господа Бога звертати. Це опять чисто популістське землі. У п'ятницю, 1 лютого, спікер планує зібрати голів фракції для того, щоб розглянути питання, які винести на понеділок. Це заплановане засідання пов'язане із питаннями позачергової сесії? Ні, абсолютно. Абсолютно. Тобто, -то, якщо опозиція не прийде на це засідання, воно а... відбудеться все одно? Знаете, За любою погодою. Я вам скажу так: прийде опозиція. Не пройдет оппозиция. Солнце над Украиной как вставало каждый день, так и будет вставать. Хоть на голове не будет стоять. Как 1 марта весна будет наступать, так и будет. Как 8 марта мы будем поздравлять женщин. Пройдет оппозиция, не пройдет. Мы все равно женщин будем поздравлять 8 марта с Международным женским днем. Поэтому это абсолютно не зависит работа парламента от прихоти оппозиции. Нельзя ставить, что я хочу так. Для того, чтобы хотеть так и твое хотение формализовать э, в, в, в решение, для этого надо было получить, что большинство в парламенте. Вот если бы вам народ дал большинство в парламенте, в чем отличие оппозиции от, от меньшинства? Это классическая форма на Западе. Тот, кто победил, тот имеет право в парламенте проводить решения, в голоса. А тот, кто проиграл, он может только говорить. Говорить, предлагать какие-то предложения, но у него нет контрольного пакета для голосования. Народ ему не доверил проводить решение. Не доверил. Для того, чтобы проводить решение, надо что? Победить. Поэтому мы, получив право народа, на выборах решение проводим. По позитивным предложениям оппозиции мы прислушиваемся. Я другой, как голова экспертного совета во фракции, я другой раз на экспертном совете выступаю против того, чтобы наш закон не пошел, если он плохой, а оппозиционный поддержим. Но если он закон хороший. Во благо государства, во благо людей. А если чисто популистский такой, конечно, пустой закон, то мы, конечно, не будем. Поэтому я еще раз говорю, что вот 1 числа Владимир Васильевич просто хочет сделать так, чтобы максимально конструктивно с первого дня мы начали работать. То есть сперва собрать руководителей фракции, это как бы узкий, узкий, узкий круг будет там 6-7 человек. Потом уже в понедельник собрать уже согласительный совет, куда прийдут руководители комитетов. Да, да, поэтапная подготовка. Другая да. сессия. И, да, да, и чтобы да. на вторник выйти уже максимально конструктивно, но чтобы по столам не бегали. А если уже кто будет бегать по столам ботинках, я им говорил, не позорьтесь. Или ботинки мойте. Или разувайтесь. Но в грязных ботинках, бегающих по столам Европа нас не пустит. Поэтому мы их и в этом плане попросим. Чтоб, если подумают бегать по столам, чтобы помыли ботинки на вторник. Михайло Васильовичу, які прогнози принаймі вас, представника більшості створення у Верховній Раді тимчасової слідчої комісії навколо ситуації з Тимошенко, те, що принаймні, ініціює опозиційні сили, ініціюють ці питання для створення ви знаєте, от ми, я категорически проти того, що от ми вроді всі йдемо в Європу. В Європу. европейская демократия призна, призна, основывается на, на одном основополагающем принципе. Принципе разделения властей. Есть исполнительное, есть законодательное, есть судебное. И упаси Бог, чтобы кто-то вмешивался в судебную власть. Если бы в Америке несколько сенаторов пришло под суд, где идет судебное заседание, и начали кричать, шуметь, а упаси Бог, что ворвались на заседание суда, завтра это были политические трупы, Политические уже бы никогда не сенаторами не были. Боже упаси! А у нас, как говорится, наоборот, получает мандат для того, чтобы врываться в суд и диктовать суду свои условия. Поэтому мы рассматриваем вот эту комиссию как своего рода прессинг законодателей на судебной ветви власти. Я всегда говорил, еще раз, очень жестко скажу, чем меньше политики будут сунуть свой грязный, сопливый нос в работу судебных органов, тем объективнее, законнее и, главное, понятнее для общества будет судебный вертик. Поэтому, как в боксе, когда боксеры уже устали начинают обниматься, а не боксировать, судья говорит, брек, разойдитесь. Я хочу сказать политикам, брек, отойдите от судебных органов, занимайтесь своими делами, работайте с избирателями, занимайтесь законотворческой работой, не власти в работу судебных органов. Поэтому мы усматриваем, вот и я усматриваю создание таких комиссий, как элемент своего рода прессинга на судебные, на судебные. Тогда как нам идти в Европу, если мы пытаемся поднять судебную. Михаил Васильевич, оппозиция стосовно питания звольнения Тимошенко пропонует вынести на всеукраинский референдум? Знаете, в законе четко сказано, что, что можно выносить, а что нельзя. И что касается судебных вопросов отмены приговоров, то это абсолютно по Конституции делать нельзя. А, что мы ожидаем от другой сессии? Мы ожидаем конструктивизма. Со своей стороны мы будем делать то, чтобы работа шла конструктивно, чтобы каждый, работая в своей нише, ведь оппозиционная ниша, она тоже нужна. Это не значит, что оппозиция не должна быть. Она нужна. И должна быть оппозиция, но оппозиция, которая работает, не работает на разрушение государства, а оппозиция, которая не создает хаос в стране, которая должна и жестко критиковать власть, и вырабатывать альтернативные проекты решений. Если не убедит она, что эти это, это решения хорошие, власть поддержит и так дальше, да. То есть мы настроены на конструктивную работу, нам делить нечего. Украина одна. У них же такой же депутатский как, мандат, как и у нас, и, и мы и они говорили людям, обещали людям сделать делать добро. работать на Украину и так дальше. Так давайте вместе работать, да. Ну, по стена доставлять за, за за пределы. Друга цього сесія, які э, головні законопроекти мають бути прийняті протягом цього періоду? В будь-якому випадку, я акцентироставив президент, я думаю, що е-е э, реалізація програми модернізації, глибочайшої модернізації країни, вона буде продовжена. А это за собой тянет это чисто такие стратегические секторальные реформы. Ну, допустим, нам нужно довести реформу образования и законообразования мы ждем. То же самое были эксперименты, много вопросов по медицине, значит, документы, законодательные, законопроекты по медицине, по реформе медицины тоже мы ждем. По итогам первого квартала мы обязательно скорректируем бюджет. Будет коррекция бюджета, об этом говорилось. И в этой коррекции бюджета, прежде всего, учитывая то, что намечена позитивная тенденция роста экономики, дополнительный финансовый ресурс, конечно, прежде всего будет распределен по социальным программам. И по выплатам, и так дальше. То есть вот такие в большей степени вопросы есть, особенно и по, и, по, и по энергетике, и по импортозамещению. То есть, прежде всего, это экономическая и социальная тематика. Я бы сказал, что мы должны по максимуму отойти от, от тех вопросов, которые нас разделяют, у которых нет решения. Ну, вот, условно говоря, люди говорят, ну зачем вы вл вла зачем вам морочить вот, господин Яворивский закон о языке какой-то придумал? Ну зачем, говорит ну не учите нас, пусть они говорят на русском, а не на украинском. Да. да занимайтесь вы не болтовней. Решения нет. Мы не найдем решения. Поэтому в данной ситуации вот как раз нужно отойти от тех законопроектов, которые нас разделяют. Которые просто в зале можно взорвать ситуацию в зале, вывести работу парламента, нарушить нормальный, русло, нормальный стиль работы парламента, дух работы парламента, столкнуть лбами, накалить страсти, как-то породить какие-то противостояния в обществе. Это не нужно. Да? Всех и на Западе и на Востоке, вопросы социально-экономической тематики, и вот здесь нужно консолидировать усилия и работать во благо людей. Дякую, я нагадаю глядачам. Це був власний погляд. Ми говорили про позачергову сесію. Гостем парлам... студії був народний депутат Михайло Чечетов. Залишайтеся на парламентському каналі, адже ми робимо політику зрозумілою.